Счастливо вам. Песенка такая, музыка веселая, да? Всем привет. Мы сегодня в пятерочке. Закупаемся. Рынок закрыт у нас, потому что... Я не помню, у нас кофе есть. Если брать, надо в мягкой упаковке. Я не помню, есть у нас, нету. Там кофе заканчивается. Надо поискать в другом месте, где в мягкой упаковке. Так. Список девчонки составили. Киви, батон, Купили, колбасу купили. на стол, курицу купили, виноград без косточек, сыр, яйца, виноград. С той стороны он. Ну, а тут где-то сыр видел. Хотя там есть, по-моему, одна. Ну, тут лучше будет дома попасть. Все равно к нам заезжать придется. Да. Винограда тут нет. И нет вкусного этого Кого? хлеба. Хлеб же нас не купила. Так. Что у нас еще осталось? Сыр, яйца взяли. Все, пошли. Поехали. Придется в магазин заезжать. Проходи. Мы вас пропускаем без очереди. Так, детям возьмем только сок. Где сок? Сзади тебя. А, вот сок. Возьмите фрукты и этот возьмем детям. А никаких газировок. И так много выпили нынче. Газировки всякой. Цели. Фиатоши. Заказали пиццу, кофе, чай. В томочке, как всегда, супчик. Ну, расскажи, как доехали? Хорошо. Без чего-то неудобно разговаривать.